Избранный царю горнего Сиона, кроткий спасай и праведный избавитель наш, тебе вышних на херувимих носимого и пиваемого от серафим, зрим ныне на жребя восшедшего, и в Иерусалим к вольней страсти грядущего, сего ради поклоняемся неизреченному снисхождению твоему, и сваями и ветвями умиленно сретаем тя, да и с дети еврейскими воззовем тебе. Благословен гряды во имя Господне, Осанна Вышних. Архангелов и ангелов лики со страхом и трепетом взираху с небесных высот на Твое Христе спасе, в Иерусалим к вольней страсти вхождение, и соапостолы незримо сопровождаху тя, царя своего, и с дети еврейскими Осанна Вышних тебе приношаху, и воспеваху песнопения сицевая. Благословен еси Господи Боже наш, яко посетил и сотворил еси избавление людям своим. Благословен еси Владыко Христе, яко пришел и даровал еси крестом спасение чадом своим. Благословен еси гряды Адама из глубины ада воззвати. Благословен еси пришеды Еве от древней печали свободу даровати. Благословен еси благовествуя мир на Израиле и спасение языков. Благословен еси возвещая завет нов в круплении крови своя. Благословен гряды во имя Господне Осанна Вышних. Видевши тя Иисусе Марфа и Мария, паки в Вифанию приидоста, прежде шести дни бытия Пасхи, сотвориста тебе вечерю ту, и Белазар един от возлежащих, Марфа с усердием служаша тебе, подателю всяческих, Мария же благую часть избра, благодарна суще о воскрешении брата своего, и приемши литру мира нарда чисто многоценна, помаза пречистие нозе твои, и отрев власы своими, с любовью от избытка сердца вопиюще тебе, Аллилуйя. Разума неуразуменно вольного твоего на страдания пришествия, не разумев Иуда, и же хотяше уже предати тя, смутися зря, Марино, миром помазание ногу твоею, Господи, и рече, чесо ради гибель сия бысть, можаше бо сие миро, продано быть и на триех стех пенясь, и датися нищим, сие же рече, нияко о нищих печашися, но яко тадьбе, ты же, Господи, ведай, яко надлежит ти скоро смерть претерпети, оправдал еси святую жену сию глаголя, не дети я, да в день погребения моего соблюдет е, сего ради почитающе вольное ко страсти пришествие Твое, вопием Тебе сице. Благословен еси Господи, Марию на вечере на погребение приуготованный, благословен еси Иисусе, Иудою в души еще в Вифании на смерть осужденный, благословен еси Вифанию пришедый, в дом мира, да любовь, и миром помазание от Марии приимиши, благословен еси в Иерусалим гряды, на вольную страсть, да паки любовь от святых жен мироносец всему миру возвестиши, благословен еси Лазаря из мертвых воздвигнувый, да будет с крепостью пришествие Твое, благословен еси себе самого от гроба восставите гряды, да будет со властью вхождение Твое, благословен гряды во имя Господне Осанна Вышних. Имей власть во истину божественную, Владыко Христе, ты во утрий день исшед из Вифании, зело за утро, и приближайся в Вифагию, послал еси двоицу от ученик твоих, глаголище има, иди-то весь я же прямо вама, и обе обрящета осля привязано, и жребя с ним, на не же никто же, николи же вседя человек, и отрешивши я, приведите ми, и сице, кто речет вам, что творите, рците, яко Господь требует я, ти же сия слышащи, зело дивляхуся, возопи Богу, Аллилуйя. Исшедша же ученика приведоста осля и жребя, и возложиша на ня ризы своя, ты же Бог Сын, на херувимих носимый, яко человек на жребя младого сел еси на сраде,
да яко царь кроток в мире сотворивши вхождение Твое, во град отца Твоего Давида, сего ради сретаем Тя си цивыми похвалы. Благословенности Вышних со Отцем на престоле сидяй, на жребяти осли сесть изволивый. Благословенности на небесех от горних сил поклоняемый, от детей на земли поклонение приявы. Благословенности крепостью царства и веки, со славой в Иерусалим гряды. Благословенности на смиренные презирая и с кротостью во своя пришеды. Благословенности на жребяти бессловеснем воседы, древние бессловесие разрешите хотяй. Благословенности странное обнищание долу приемый, на небеси горе Отцу и Духу соседяй. Благословен гряды во имя Господне оса на вышних. Буря недоумения смущает ми ум, как о достойно воспою велие снисхождение Твоего таинства, Господи. Яко имея престол небо, Ты на жребя худо восшел еси, человека взыскуя, хотя разрешите его древнего бессловесия, да сбудется реченою Захарию пророком глаголющим. Радуйся, зело, чи Сионя, проповедуй, Иерусалимля, все царь твой грядет к тебе праведен и спасаяй, той кроток, вседна под яремника и жребца юна, сего ради прославляем с миром на жребяти шествие твое в Иерусалим, из глубины души вопиющи тебе, аллилуйя. Слышавши народ мног, пришеды на праздник, яко грядеши Господи в Иерусалим, собравшися в купе во множестве и постилах у ризы своя по пути, друзей жерезах у ветви от древ и постилах у по пути, и предходящие, и вслед грядущие в опияху тебе глаголище, «Осанна сыну Давидову, благословен гряды во имя Господне, благословено грядущее царство во имя Господа Отца нашего Давида, осанна вышних, сего ради и мы в предпраздненственный день сей, носящее воскресение знамение ветви древес, тебе, яко победителю смерти, вопием». Благословен еси царю Израилев, царство не от мира сего взыскать и пришеды, благословен еси сыне Давидов, трости сокрушенные преломите невосхотевый, благословен еси пастырю добрый, заблудшие овча обрести гряды, благословен еси агнче незлобивый, себе самого в жертву принести хотяй, благословен еси владыко твари, о твари твоя с любовью сретаемый и с ветвями ублажаемый. Благословен еси царю славы, со славою царской от учеников провождаемый и от детей прославляемый. Благословен гряды во имя Господне оса на вышних. Богосветлою красотою и крепостью облечен бы от века Господи, грядеший со славою в Сион, восход на Елеонскую гору совершая, да исполнится на ума пророка предречение, все на горах ноги благовествующего и возвещающего мир. Празднуй, Иудо, праздники твоя, воздашь обеты твоя, и паки исполнися Давида, праотца твоего, другое предречение. Видено быше шествие Твоя, Боже, шествие Бога моего иже во святьем, егда же приблизился еси уже к нисхождению с горы Елеонския, все множество ученик, начато радующийся хвалите Бога гласом велием, сугубо прославляюще Тя о всех чудесех, я же видиша от Тебе глаголюще, благословен гряды Царь во имя Господне, мир на земли и слава вышних, сего ради и мы днесь, новый Израиль, я же от язык церковь, радующийся возопием тебе с ними, аллилуйя. Видевши фарисеи в народе сущие, яко ликование народное зело умножаются, тебе, Господи, с горы нисходящу, и яко гласи учеников твоих зело вели и суть, вознегодоваша и реша тебе, учителю запрети учеником твоим, ты же, Господи, возгласил еси им, а щаси умолчат, камень его запиет, яко же предрече Аввакум пророк глаголя, камень и стен возопиют, древо же отвещать и будет им,
сього раді і ми, а ще душами і серце хладні єсми. Якоже камінь є, обаче по слову твоєму не умовчим, хвали тебе воссилатись, і це ви я. Благословенніся, Господи, Боже наш, яко пришел єсі в Єрусалим грешне спасти. Благословенніся, Христе, спаси наш, яко возвестил єсі верним твоїм, яко близь к нам єсі. Благословенніся, Сыне Отеч, яко грядеши кровью креста твоєго небесное і земное примирите. Благословенніся, Сыне Человеч, яко идеши велию любовь Отца Небесного всему миру возвестите. Благословенніся, Царю царствующих, яко царство Твоє царство всех веков. Благословенніся, Владыко владеющих, яко владычество Твоє во всяком роде и роде. Благословен гряды во имя Господне, Осанна Вышних. Проповедницы божественные силы Твоя, Господи, быша сущий с Тобою в Вифании Иудее, занети и свидетельствах у в Иерусалиме, яко Лазаря от гроба воздвигал еси, сего ради и срети тя народ, яко слышаша тя сие сотворша знамение, и глаголаху друг ко другу, чесо ждем и не исходим на сретение сыну Давидову, сваями от финик, да исполнится писание, взыду на финикс, удержу ветви его, занятой есть финикс правды, о нем же рече Давид. Праведник, яко феникс процветет, сего ради с ветвями воспеваху первие тебе народи, Осанна, обаче послежде с дрекольми и задошана тя, яко на разбойника, не ведуще пети, аллилуйя. Восия во всей славе своей и красоте святый град Божий Сион, град великого царя, егда приблизился еси к нему, Господи, и увидел еси с высоты горы Елеонские, вся здание церковное, иная строение градское, зело красное, тогда, видя святый град Господи, восплакался еси о нем, яко отец чадолюбивый, и с плачем рекал еси, аще бы разумел еси ты, хотя всей день твой, еже к миру твоему, обаче сие скрыся от очию твоею, и абе предрекал еси, яко прийду дние, егда облажат святый град врази, и разбьют его, и чада его, и не оставят камень на камени в нем, понеже не разуме времени посещения твоего. Мы же ведущи тя, яко доброго пастыря, скорбящего за блудших овцах своих, вопием ти. Благословенніся, пастырь, овцам великий, овча погибшие взыскать и пришеды, благословенніся, архиерею грядущих благ, немощем нашим спострадать и восхотевый, благословенніся, нового завета ходатаю, вожелавы падшие люди от вечной смерти спасти, благословенніся, судие праведнейший, яко праведен еси и праве суди твои о граде твоем, благословенніся, спаси все милостивейший, яко милостив еси и милости твоя исполнь вся земля, благословен гряды во имя Господне, Осанна Вышних. Хотя избавите род человеч от работы вражия Иисусе, пришел еси в Иерусалим, да исполнится Писание, явится Бог Богу в Сионе, и вошедшу тебе тамо, потрясяся весь град, мнози бо изыдоша на сретение тебе, восклицающе велигласно, Осанна сыну Давидову, друзи же удивляющиеся вопрошаху, кто есть сей, о безумные старцы, уже имение учителье, вся стог награда проповедует чудеса Твоя, Господи, вся Иудея исполнена благодеяньми Твоими, сии же вопрошают, кто есть, Лазарь едва воскресе и не ведят, кто исхити его от смерти, от двора Иаирова едва исшел еси и не ведят, кто есть ожививый черь его, ведят, обаче не хотят воспеть и тебе, яко Богу, аллилуйя. Дивное показал еси смотрение твое Иисусе, егда со славой вошел еси в Иерусалим, и абе, яко архиерей, посетил еси святый храм соглядать его, в дом отца твоего пришел еси со властью,
и исполнися святого Аввакума пророка предречение, Господь во святом храме Своем, да молчит вся земля пред лицем Его, и абе изгнал еси вон вся сущие тамо, продающие и купующие, глаголя, храм мой, храм молитвы наречется, вы же сотвористе его вертеп разбойником, и тако исполнися другое писание, ревность дому твоего снедемя, мы же убоявшися такого праведного гнева твоего, Господи, единое просим от тебе, еже жить и в дому твоем во все дни живота нашего, зреть и красоту твою и посещать и храм святый твой, да прославим тебе сице. Благословенный сине в рукотворенных храмах живый на небеси, в храм земный со славой вошедый, благословенный сеселение славы своей возлюбивой на земли, дом молитвы от житейских попечений оградивый, благословенный си Господи сил, яко возлюблен население твоя паче селений грешничих, благословенный си царю славы, яко лучший день един во дворях твоих, паче тысяч во градех нечестивых, благословенный си вели в Сионе, яко страшно и свято имя Твое, благословенный си живый в Иерусалиме, яко свят храм Твой дивен в правде Твоей, благословен гряды во имя Господне Осанна Вышних. Странное и преславное чудо сотворил еси Христе, егда внезапу пришел еси в церковь свою, и там у приступивших к Тебе хромых и слепых исцелил еси, яко святодавец и милостивый врач, яко правда пред Тобою предыдет, яко же рече Давид, и тако всем источил еси великий предпраздненственный день сей радость, истину, свет и живот, яко же предрече Софония пророк глаголя, радуйся, чи Сионово зело, от яд Господь, неправды Твоя, воцарится Господь посреди Тебе, и не узришь зла к тому, Господь Бог Твой в Тебе и обновит Тя в любви Своей, Тебе ради, глаголит Господь, спасу утесненную и отреновенную приму, сего ради и мы веселящися в день праздника посещения Твоего, воспоем Тебе, Аллилуйя. Весь был еси любовь, свочайший Иисусе, сего ради хвалу Тебе приносит возлюбленный Израиль из уст сущих и незлобивых младенец, егда старцы и учители их богохульствуют, вопрошающе, кто есть сей, младенцы богословствуют, вопиюще Тебе, Осанна сыну Давидову, и сваи, и ветвями сретают во храме пришествие Твое, предвозвещающе скорое Твое из мертвых воскресение, сподоби же и нам, одержимым гордостью, обратитеся, яко незлобивые дети, таковых бо есть Царствие Небесное, да от чистого сердца купно с ними принесем Тебе таковые похвалы. Благословенный Всевышних, пиваемый от Серафим, от незлобивых младенец воспевание приявый, благословенный си в горних носимый от Херувим, от чистых сердцем богоносно в сердце носимый, благословенный си скинию падшую Давидову восставить и пришедый, да нашу внутреннюю богообразную скинию паки просветиши, благословенный си храм Твой, дом молитвы сотворивый, да нас, бывших вертеп и душетленных разбойников, паки дом чист Духа Святаго сотвориши, благословенныйся Ему же тысячи тысяч служат на небеси, и пред Ним же тьмы тем предстоят. Благословенныйся Ему же сон мы детей воспеваху на земли, и Его же сретаху тьмы народные. Благословен гряды во имя Господне Осанна Вышних. Все сонмище иудейское архиереев и книжников, видевши чудеса, я же сотворил еси во храме Иисусе, и отроки зовущия, Осанна сыну Давидову, вознегодоваша и реша тебе, слышишь ли, что сии глаголют, ты же рекал еси им, несте ли чли николи же, яко из уст младенец Иисущих совершил еси хвалу, мы же удивляющиеся окаменение и жестосердие сердец их, злобою да младенствуем ныне, да в простоте сердечной воспоем ангельскую песню, Аллилуйя.
віті божественні, аще й много глаголют, но не возмогут воздати достойного благодарения неизреченному снисхождению Твоему Христе, яко ныне волею пришел еси в Иерусалим крест претерпети, сего ради утаил еси от премудрых и разумных свое божество, и открыл еси е младенцем, и же чистыми сердцы, паче отец своих ощутиша, яко ты еси воистину Христос, сподоби нам душами чистыми и нескверными усты исповедати божественную славу Твою, поюще Тебе сице. Благословенныйся явлением словес Твоих просвещая, вразумляя младенцы, просвети и вразуми наши мысли и сердца. Благословенныйся творением чудес Твоих, свидетельство и божество Свое, открый очи мои уразуметь от закона Твоего чудеса. Благословенныйся пасы Израиля, паси мя в кротости духа на месте злачне. Благословенныйся храня Иакова, всели мя в чистоте сердца на воде покойне. Благословенныйся царю мира, да воссияет во днях Твоих правда, донде же отымется луна. Благословенныйся солнце правды, да просветится свет Твой во множестве мира, донде же сияет солнце. Благословен гряды во имя Господне, Осанна Вышних. Спасти хотя языки, Христе Боже наш, Ты воздвигайся нецея от елен, пришедших поклонитеся в праздник, якуда видят Тя. Сего ради Ти приступиша к Филиппу глаголюще, хощем Иисуса видите, той же вкупе с Андреем глаголоста Тебе, Ты же отвещаваешь им, яко ныне уже прийде час, да прославится осем Сын Человеческий. Во своя бо пришел еси, и свои не прияша тя, и на смерть осудиша, сего ради яко зерно пшеничное не принесет плода, а ще пад на землю не умрет, так уже и ты смертью своею мног плод принесла еси во языцах, да исполнится Исаии пророка предречение, яко явлен будешь и не ищущим тя, и обретен не вопрошающими тя, сего ради приидите языцы и видите дней Царя Небесного, яко на престоле высоце, на жребяти худе в Иерусалим входяща, да все едиными усты и сердцем воспоем ему Аллилуйя. Царю привечный, кроткий, праведный, спасаяй, утешителю наш, Ты кротко пришел еси в день сей в Иерусалим, на кротком жребяти осли сидя, да конское свирепство разрешишь и на земли. Сего ради кротость Твоя разумна да будет всем человеком, и да ведают все, яко Ты взираешь и токмо на кроткого, молчаливого, трепещущего словес Твоих. Сего ради да раскают мечи Своя на орава и копия на серпы, и да не навыкнут к тому ратоватися, мы же кротцы сущи душею и смирений нравом, благодатью приимем кроткого всех владыку, грядущего гордыню лукавого сокрушите, да в кротости духа воспоем ему сице. Благословен еси на гору Сион восшеды, да мир на Израиля благовестиши, благословен еси Иерусалиму проповедуяй, да спасение языков возвестиши, благословен еси пришеды благовестите нищим лето Господне приятно, да вся сокрушенное сердцем исцелиши, благословен еси восхотевый возвестите плененным отпущение, да вся уничиженная во отраду свободиши, благословен еси яко кокош птенцы своя под крыле собираяй, да вся обремененная грехми крестом искупиши, благословен еси, яко зерно пшеничное в землю падшее, ко погребению гряды, да вся до глубины ада падшая, воскресением обновиши, благословен гряды во имя Господне, Осанна Вышних. Пение всеумиленное принесем Тебе, Христе, вкупе с незлобивыми младенцы, Осанна Тебе воспевшими, с ними же и мы Тебе вопием. Бог Господь, и явися нам, да сваи и ветвьми составим Тебе праздник свят, чистый духовен, да паки сотворишь и вход во внутренние храмины душ наших, яко же обещался еси глаголя,
не оставлю вас сиры, но паки приду к вам, аще кто любит мя, возлюблю его и явлюся ему сам, и отец мой возлюбит его, и к нему приидем, и обитель у него сотворим. Благословено да будет вхождение твое, прийди и восяди на престол ума нашего, якоже прежде на жребя, и воцарися в сердцах наших, и разреши вся бессловесие страстей наших, да спрись над цветущими ваями чистоты и паки, якоже древле дети, воспоем тебе Аллилуйя. Светом небесным просветися дне святый храм, егда посетил еси его Иисусе, и очистил еси его от куплей земных, вкупе же просветися с ним и весь святый град, якоже предрече Исаия, от Сиона бо изыдя закон, и слава Господня из Иерусалима, яко на страдания пришел еси, и свет, радость и любовь принесл еси крестом твоим. Сего ради рекал еси учеником прежде своего креста, еще мало время свет вас есть, ходите, донди же свет имате, да тьма вас не имет, веруйте во свет, да сынове света будете. Сия рекал еси, Господи, да и во страданиях твоих свет веры не угаснет учеником твоим, и да не пойдут во тьме неверия, не ведущие, кому идут, да и все право в тебя верующие, с верою возопьют тебе. Благословен иси Христе, свете мира, от мира лукавого возненавиденный, благословен иси Иисусе, солнце правды, от пресных твоих пресноблажимый и препрославленный, благословен еси невечерний и тихий свете, на захождение свое в Иерусалим пришедый, благословен еси живый во свете неприступном, зарею воскресения весь мир просветите гряды, благословен еси сладчайший и пресноживотный свете, в Сионе явленный, да просветиши душевную тьму мою. Благословен еси светильниче, светя и горяй, в Иерусалиме возженный, да паки возжеши угаши светильник мой. Благословен гряды во имя Господне, оса на вышних. Благодать Твою подаж нам, Иисусе, як уже прежде отроком еврейским, осанна Тебе воспевшим и познавшим Твое Божество, и ныне в пречестные дни сия, Господи, паки к нам близ буди, наипаче же к призывающим имя Твое, в духе кротости и мира, смирения и любви, сподоби же и нам ощутите благодать пришествия Твоего, да и мир Божий, превосходя всяк ум, соблюдет сердца наша и вся разумение наше о Тебе, и так, о просветивши души наша, во умилении с весельем возопием Тебе, завет нов завещать и пришедшему нам кроплением крови Своя, Аллилуйя. Поюще Твое на вольную страсть в Иерусалим пришествие, и неизреченное снисхождение Твое, Христе, поклоняемся предначатию креста Твоего и с дети еврейскими веселящися, с ваями и ветвями сретаем Тя, и составши праздник прославляем Тя, яко Ты еси воистину Мессия Христос, пришеды и имей паки со славою прийти, судите живых и мертвых, не на жребяти осли сидяй, но яко Царь царем и Господь господствующим, Ему же имя Слово Божие, имея вслед себе не отроки, осанно поющая, но вся воинство небесное, вопиющее гласом громов крепких, Аллилуйя, спасение, честь и слава и сила Господу нашему, якого царися Господь Вседержитель, сие великое шествие Твое Сион горний, нисходящ с небеси от Бога, верою чающе, прославляем в земный Сион, на всемирное заквание вхождение Твое, поюще Тебе сице. Благословен еси Сыне Отеч, славою венчавы человека, тернием венчатися гряды, да терноносное естество наше плодоносно сотвориши. Благословен еси Агнче Божий, в земле грехи мира, да кровью Своею нас, падших, паче снега убелиши. Благословен еси женише души сердец наших, от чертога Твоего исходяй, да никто же укрыется от теплоты Твоей я.
Благословен еси пастырю добрый, входя и ныне в Твой овчий двор, да никто же исхитит нас от руки Твоя. Благословен еси учителю наш, Сиона ради неумолчавый до крестной Пасхи Твоя, да други своя до конца словом и любовью на вечере утешиши. Благословен еси Спасителю наш, в червлены ризы напоследок облещися восхотевый, да нас, яко невесту, ризою спасения и одеждею веселья украсиши. Благословен гряды во имя Господне, Осанна Вышних. О Иисусе Христе, Агнче Божий, прежде век на заклание приуготованный, ныне же в Иерусалим на вольную страсть гряды, прими малое сие сваями и ветвьми приносимое Тебе моление наше, да в пречестные дни сия последуем стопам Твоим в тишине и кротости духа и во умилении чистоте сердца, и так уда пребудем с Тобою и во все время земного странствия нашего, исподоби нам неосужденно причаститеся божественной радости, святые Пасхи Твоя зде на земли, да и по пришествии в небесный Иерусалим навеки соединимся с Тобою, со всеми святыми поющие ангельскую песнь «Аллилуйя». О Иисусе Христе, Агнче Божий, прежде век на заклание приуготованный, ныне же в Иерусалим на вольную страсть гряды, прими малое сие сваями и ветвями приносимое Тебе моление наше, да в пречестные дни сия последуем стопам Твоим в тишине и кротости духа и в умилении чистоте сердца, и так уда пребудем с Тобою и во все время земного странствия нашего, исподоби нам неосужденно причаститеся божественной радости, святые Пасхи Твоя зде на земли, да и по пришествии в небесный Иерусалим навеки соединимся с Тобою, со всеми святыми поющие ангельскую песню «Аллилуйя». О Иисусе Христе, Агнче Божий, прежде век на заклание приуготованный, ныне же в Иерусалим на вольную страсть гряды, прими малое сие, сваями и ветвями приносимое Тебе моление наше, да в пречестные дни сия последуем стопам Твоим в тишине и кротости духа и в умилении чистоте сердца, и так уда пребудем с Тобою и во все время земного странствия нашего, исподоби нам неосужденно причаститеся божественной радости, святые Пасхи Твоя зде на земли, да и по пришествии в небесный Иерусалим навеки соединимся с Тобою, со всеми святыми поющие ангельскую песню «Аллилуйя». Архангелов и ангелов лики, со страхом и трепетом взирах с небесных высот, на Твое Христе спасе, в Иерусалим, к вольней страсти вхождение, и со апостолы незримо сопровождах утя царя своего, и с дети еврейскими осанна вышних Тебе приношаху, и воспеваху песнопения сицевая. Благословен еси Господи Боже наш, яко посетил и сотворил еси избавление людям своим. Благословен еси Владыко Христе, яко пришел и даровал еси крестом спасение чадом своим. Благословен еси гряды Адама из глубины ада возвати. Благословен еси пришеды Еве, от древней печали свободу даровати. Благословен еси, благовествуя и мирно Израиля и спасение языков. Благословен еси, возвещая завет нов, вкроплении крови своя. Благословен гряды во имя Господне, Осанна Вышних. Избранный царю горнего Сиона, кроткий спасай, праведный избавителю наш, Тебе, Вышних, на херувимих носимого и пиваемого от серафим, зрим ныне на жребя вошедшего, и в Иерусалим к вольней страсти грядущего, всего ради поклоняемся неизреченному снисхождению Твоему, и сваями и ветвями умиленно сретаем Тя, да и с дети еврейскими воззовем Тебе. Благословен гряды во имя Господне, Осанна Вышних. Господи Иисусе Христе Боже наш, Вышних со Отцем на престоле сидяй, выну на крылу от херувим носимый и пиваемый от серафим, в одних же плоти своя на жребяти осли сесть изволивый, нашего ради спасения,
и от детей воспевание приявы, и во святый град Иерусалим, прежде шести дней бытия Пасхи, на вольную страсть пришеды, да спасеши мир крестом, погребением и воскресением Твоим. И якоже тогда люди, сидящие во тьме и сени смертней, приемши ветви древес, и вая от финикс ретоша тя, сына Давидова, тя исповедуя, такожде и нас ныне в предпразднственный день сей, в подражание ойне хвая и ветви в руках носящих, соблюди и сохрани, и якоже они и народи и дети, осанна тебе приношаху, сподоби и нам, во псалмах и пениях духовных, душами чистыми и нескверными усты, прославите вся величие Твоя, в праздник сей и во всю седмицу страсти Твоя, и неосуждено достигнути, и причаститеся божественной радости святые Пасхи, в пресветлые дни живоносного воскресения Твоего, да воспоем и прославим Твое Божество, вкупе с обезначальным Твоим Отцем, и пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, всегда ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Общее воскресение, прежде Твоя страсти уверяя, из мертвых воздвигайся Лазаря Христе Боже, тем же и мы, яко отроцы победы знамения носяще, Тебе, победителю смерти, вопием, осанна вышних, благословен гряды во имя Господне. Спогребшися Тебе крещением, Христе Боже наш, бессмертной жизни сподобихомся воскресением Твоим, и воспевающе зовем, осанна вышних, благословен гряды во имя Господне. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, во веки веков. Аминь. На престоле, на небеси, на жребяти, на земли носимы, Христе Боже, ангелов хваления и детей воспевания, приял еси зовущих ти, благословен еси гряды Адама возвати. Бог Господь, и явися нам, составите праздник и веселящийся приидите, возвеличим Христа сваями и ветвями, песнями зовуще, благословен гряды во имя Господа Спаса нашего. Величаем, величаем Тя живодавче Христе, осанна вышних, и мы Тебе вопием, благословен гряды во имя Господне.